Минута до старта. На старте никого, расчистили все специально. Наконец-то. И что там, какие-то команды были? Посмотри, А? за спиной посмотри. Ага. Секунд. Давай, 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 все. Поехали. Ага. Старт. Так, знаки, сориентируемся сразу. Так. Где? Это какой? Ага. Вон второй, вон тот, видимо. Смотри, где коса. Второй возле косы. Вон возле косы. Вот где моторка сейчас. Что нам намучиваешь? Не знаю, что. Не знаю, что. Надо было узнать. Нихера не едем. По знаку. Что там, пора уже крутиться. Ага. Давай, поехали. Он что-то в рули поддавливает. Значит, что надо пробовать обратно вперед чуть-чуть.
Хоть раз нормально же ехали. Ну и чё, где обещанные 8 метров? Надо Винди написать претензию. Так, что мы поддогнали чуток? Сейчас только хорошо скрутиться. Главное. Так, смотри по курсу, как он там вырезается, нет? Либо сейчас, Перед ними. Давай лучше за ними. Давай, опа. Да отпусти ты его. Кот опусти. Ага. Юлик там сглазил, походу. Не едем, не едем. Не задели? Да не видел ты, у нас камера есть, что ты, мы следим. На камере посмотрим. Сильно много на тот борт нагрузки.
Давай, давай, давай. Поехали. Ворота видишь? А, вон они где, ага. Все понятно. Значит, шагаем дальше. А? Ага. Да сейчас крутиться уже скоро. Можно. Да? Ага. Давай со скоростью. А? А что, на ворота? Мы нормально идем на ворота. Что ты переживаешь? Что вообще отлично едем. В самый раз. Что, тем же маршрутом поедем? Или за Максом? Давай за Максом, наверное. Мне кажется, он просто, потому что он не ходил в поворот. Да. Давай на дальний и потом одним галсом стартанем сразу на верхний. Я уже не вижу верхний знак возле косы. Давай, давай, давай. Давай, готовься к рубке. Так, ну так, пока едем на скорости. Сейчас ветер не сильный, его не будет сдувать. Что, рублю? Ну сам, да, давай, все, поехали. Нам сейчас вон тот нужен. Да. Так, первый бакс, так еще два. Мы правильно сделали, что так поехали. Мне кажется, очень правильно. Угу. Посмотрим. Так, Юлик с Максом туда пошли. Все нормально? Это, ничего не изменилось?
Давит в рули, что так же давит, хер его знает. Надо мачту валить вперед. Стаксель подбери. Пожестче его сделай. Еще, что, ничего не изменилось? Ну, там красавицу упирается. Разворот мачты, значит, делай. Да не, он, блядь, плоский становится. Я и хочу, чтобы он жесткий стал. Плоский. Вот. Так, вот этот угол бы туда, это складочку. Так, подержи. Подожди, нормально едем, все. Вот. Хотешки чуть поменьше. Повернуть надо как подведение, справа, справа. Еще давай метров 50. Еще надо бы немного. Давай. Давай, поворотик. Держи, такси, придерживай. Ага. Все, пускай. Тихо. Все, поехали. Поехали. Так, смотри, Юлик вон там тоже подходит. Он хочет у нас на курсе крутануться. Я знаю, он хочет у нас на курсе крутануться, я тебе говорю. А может и нет. Давай. Все, Шкоды сюда откидывай, все вот сюда сразу. Чтобы не было. Стаксель, давай. Все, угол, пошел. Все, давай, Гена. Ага, отлично. Вперед за нагрузку, дифферент. Угу. Скакнули сразу, видел? Да. Ага. Ты не порыв пришел, я бы отравил маленько. Но я и тут это тоже отрулил.
Так, что по максовскому курсу? Еще? Чтобы в ворота нам попасть. Еще, смотри, может еще протянуть, потому что ему еще как сделать. Ага. Наоборот опять. Да? Еще. А это, решай, не издевайся. Ну что? По метрам там примерно... А, все, вижу, метров 100, да, надо было? Все, давай. Давай, на скорости прям. Опа, плавненько. Оп, чик. Отлично. Поехали. Что, как снегу будем? Этот, Давай на правый. первый, направо? Да. Давай. Ага. Так, ну направо. А, что со стакселем? Что со стакселем? Шкотами тянешь с той стороны? Да шкоты, блядь, смотри, что происходит. Блядь, ты смотри, он надавит наш через штаг. Давай поворот, протяжку и рубим там. Еще чуть-чуть, разгончик немного, совсем. Все, рубим. Что на боевую? Стакселек. Ага. Отлично. Нормальный ход идет, чувствую. Сейчас главное Юлька не пропустить. Ага, ветерок пошел, хорошо. Подберите только. Ага. Все. Давай тоже. Поворотик. Отлично. Крутанули. Все. Ништяк. Давай, еще на знак идем как раз. Отлично. Трави. Не будем с курса уходить. Давай. Трави, отрабатывай. Подбирай. Ага. Вот такое отыгрываешь давление, вот такое, что было. Сейчас будет третий гонок, да? Сейчас без ворот и на финиш. Давай, как первый. Давай, подувалимся чуть вот так вот. Лучше таким курсом пойдем, но зато без торможений. Что-то давит, перебор. Давит, говорю, блядь.
Перебор поменьше сделай. Все, сделал? Я. Ага. Помедленнее пошли. Там медленнее пошли. Ну давай там чуток. Так, нулик далеко. Повернул, нет еще. Давай, поворот. Отлично. Все, сюда. Сюда Шкоды. Давай. Смотри, за обстановкой я ни хера не вижу из-за парусов. Топим, так? Ага. Делаем. Можно? Поворот? Да. Давай. Сейчас на финиш сразу, не в ворота. А где финиш? Да, вон та лодка и синий. А, вон он где, левее. Да. Сильно перебиваешь, перебиваешь. Вон он, понял? Ну да, где лодка, ну он где Макс, где оранжевый. Да, там минус ставит. Где? Ага. А? Кто? Да вырежется. Да если что крутанет, что там? Das ist fantastisch, сударь. Ну, как вам такие старты? Я рублю. Да, подожди, можно повернем, чтобы он это лучше срубился. Так, что там, кто там? Давай повернем так. Ага. Так, ну что, поздравляем. Хороший старт. Да. Хороший старт, хороший финиш. Попить. Попить. Да. Давай. Сейчас могут гонки так быстро. Рекламная пауза, короче. Постоим на приводе. Аллилуйя, братцы.